Коньков нельзя! Лыжня России уже давно не просто спортивные соревнования, а большой зимний праздник для любителей активного отдыха. В гонке могут принять участие все желающие. Ежегодно самое большое количество участников – школьники. Для них организуется несколько забегов. В каждом из них свои победители. Среди призеров и те, кто ежегодно завоевывает пальму первенства. В том году тоже первое место. Год назад стал на лыжах. Кто тебя научил или сама? Научил физрук. Как зовут? Ильшат Рамилович, Арсен Сагадатович. В грандиозном спортивном празднике на этот раз приняли участие порядка 600 человек. Как отмечают организаторы, все больше простых любителей активного отдыха выходят на старт самые массовые лыжные гонки страны. Вместе с учащейся молодежью на лыжи встали работники предприятий и организаций города. Наибольшую активность проявили медики. 43 сотрудника учреждений здравоохранения собственным примером еще раз доказали, что самая лучшая профилактика болезней – это спорт. Вместе с сибайцами у линии старта выстроились и жители Баймакского, Хайбулинского, Зилаирского районов. Всего 60 человек. Такие мероприятия, да, нужны. Спорт должен развиваться. Молодежь от алкоголя должна избавиться. Ну, занимаюсь я 4 года почти. В школе как бы не занимался, пришел в горный колледж, там Радик Фаритович, он тренирует нас. Да. Побеждаем, в республику уезжаем также. Ветераны спорта всегда в числе первых участников лыжни России. И эти соревнования не стали исключением. Ежегодно в лыжных гонках участвуют и руководители предприятий и организаций. Примечательно, что на лыжи встали и люди с ограниченными физическими возможностями. В этом году действительно у нас новшество. Мы сделали забег для инвалидов, которые у нас на следующей неделе примут участие уже на республиканских соревнованиях. Я думаю, это хороший шаг вообще в доступности именно спорта. Преодолел все препятствия на своей дистанции и Валид Баталов, став ярким примером для всех, кто не находит в себе силы для самосовершенствования и достижения цели. В рамках лыжни России можно было сдать и нормы ГТО. Мы фиксируем результаты. Это 9-11 классы выпускные. И уже будем формировать общий свод всех результатов. Те, кто пожелает принять участие сдачи нормативов ГТО, и мы будем отправлять эти результаты уже непосредственно в региональный центр для присуждения им знаков отличия. Таким запомнится 37-я всероссийская массовая лыжная гонка жителям нашего города. Сибайцы в очередной раз смогли вписать свои имена и достижения в ее историю. Луиза Мустафина, Радмир Сингулов, Любовь Карпова, телекомпания СТВ.